Я домовой. Кузьмой зовут? Кузькой. Можно Кузенькой? Привет, друзья! Сегодня на вкусненькое вот такой блок питания. Состояние на истинную пятерку. Да, ну вы поняли. Нет вентилятора, и работоспособность этого куска железа неизвестна. Блок интересный, ибо я впервые такой встречаю. Из проводов имеется 4+4 пина, это на центральный процессор, а также отгрызанный провод, предварительно это SATA был разъем. Удивительно, полный разъем 24 пина, и там присутствует минус 5 вольтовая линия, что очень странно. И удивительно, на видеокарту разъем 6+2 пина, в количестве 1 штука. Знакомьтесь, новинка Xilinx на 480 Вт. На боку находится судьбоносный переключатель, ускоритель турбоазотной закиси. Кстати, если его переключить, то получится вот такой эффект. Смотрите видео по ссылочке для поднятия, так сказать, настроения. План действия по нашему коллеге такой. Восстанавливаем работу блока питания, проверяем его под нагрузкой и, конечно же, на вкусненькое проверяем пульсации. Что это за блок и какие в нем тараканы водятся? Проверим это. А мы продолжаем. Извлекаем нашу волшебную тестовую плату. Кому интересно, можно посмотреть по ссылочке в правом углу видео об этой залипухе. Все провода подсоединены. Проверяем дежурку. Включаем пилот и... И нифига! Индикатор дежурки ни грамма не засветился. Несмотря на мою старость и как следствие глуховатость, я слышу высокочастотный реактивный свист, исходящий от блока питания. И по всей видимости, поет у нас дежурочка. Что-то пытается выдавить из себя, но ничего не выходит. А потребление-то поднимается, судя по умному нашему пилоту. Послушайте писк. Звук писка. Давайте включим, послушаем. Будет ли слышно на камеру, не знаю. Проверяем. Да, телефонный микрофон очень плохо фиксирует высокочастотный звук, который на грани 20 тысяч Гц. Отсюда плохо слышно его в видеоролике. Но поверьте, писк реально присутствует. Такой тонкий-тонкий. Приступаем к ремонту. Первым делом удаляем вот этот злобный тумблер. Когда его видите, всегда выпаивайте или обрезайте провода. Я в этот раз выпаиваю только провода. Отключаем пассивный корректор мощности, извлекаем плату из корпуса, отпаиваем подводные проводишки на 220 вольт, окончательно выпаиваем провода переключателя с 220 на 110 вольт. Осматривая плату со стороны пайки, сразу в глаза бросается огромная клякса припоя в районе дежурки. Огромная гора припоя, но она вроде ничего не коротит, ну бог с ней. Едем дальше. В районе сборки шотки на 12-вольтовой линии явные следы канифоли. То ли паяли, то ли с завода это, непонятно. Но криминала больше я не обнаружил. Для приятной работы надо отпылесосить всю плату. По всей видимости, блок работал и немало работал. Хотя не факт, может быть он работал в запыленном месте, так сказать в условиях, приближенных к экстремальным. Первым делом проверим на короткое замыкание дежурку. Она у нас же не запускается. Черный провод вставляем и прозваниваем дежурку. Сиреневый провод. У нас короткая на дежурке, на выходе. Изучим входной каскад дежурки. Здесь мы видим стандартное включение выпрямительного диода шотки. Через него выпрямленное напряжение попадает на первый электролит. Потом стоит дроссель помехоподавляющий и далее попадаем на второй сглаживающий конденсатор. И на самом выходе дежурки у нас располагается страхующий стабилитрон. Интересное, кстати, решение. И проверку надо начинать именно со слабого места. Это выходной стабилитрон. Выпаиваем товарища из платы. По маркировке на стабилитроне понимаем, что он рассчитан на 6,2 вольта. По мощности он около 1 ватта. Проверяем его на короткое. Стабилитрон пробит.
Звонится в обе стороны. Причину короткого на дежурке обнаружили, и это хорошо. Но вот вопрос, почему его прошибло? Ведь неспроста же. Как видим, удалив дефективную деталь, короткое замыкание исчезло с выхода дежурного питания. Поизучав плату, обнаружил небольшой нагар на выпрямительном диоде шотки. Но, удивительно, диод исправен. Я проверил это за кадром. Почему-то не записалось. Либо что-то попало, или кто-то случайно коротнул дежурку. Это остается в тайне. Помимо этого, на плате обнаружил кольцевую трещину на одной из ног термистора. А мы меняем стабилитрон и восстанавливаем штатную защиту дежурки. Вот такой у меня наборчик стабилитронов. Все они на 0,5 Вт, чего тоже достаточно для нашей замены. Проверяем на чудо-тестере. Все четко, 6,2 порог срабатывания у стабилитрона. Кстати, классный тестер, рекомендую приобрести, особенно если у вас нет никакого в арсенале. Загинаем лапы, так же как у старого элемента, и инсталируем обратно в плату блок питания. Запайка, как всегда, каина желтая, одновременно убираем соплю с дежурки. Какая сопля. Не отходя от кассы, пропаиваем кольцевую трещину, а также пройдусь свеженьким припоем по засопливленному месту пайки 12-вольтовой линии. После паяльных работ здесь кровь из носу надо навести порядочек. Спирт со щеткой делают свое чудо и чистоту наводят. Результат изумительный. Кстати, маркировка печатной платы перед вами. Запаиваем подводные провода, будем проверять, как запустится блок или у нас еще найдутся дефекты. Возвращаем пластиковый изолятор на дно корпуса и располагаем плату на свое место. Прихвачиваем винтами, чтобы не коротнуло на корпус случайно. Подкидываю тестовую плату и включаем пилот. Опс! И дежурка засветилась. Ну это классно! И писк пропал. 3,3. Дежурка светится. Замеряем выходное напряжение, а оно в районе 5,3 вольта. Это просто отлично, все как надо, то, что доктор прописал. Прежде чем запускать блок, я распаяю новый вентилятор. Да-да, кто смотрит мои видео, уже в курсе прикола про вентилятор. Смотри видео об этом случае в правом верхнем углу. А для этого я зачищаю провода под обжимку. Сделаю коннектор, чтобы было как по заводу. Из такого наборчика мне понадобится 2 скобки для обжимки и пластиковая втулка-держатель. Для обжимки использую вот такой кримпер SN01BM. Очень классный, мне он очень нравится. Именно эта модель. Для тонких проводов просто огонь. Хотя я им обжимал, включая 1,5, но аккуратно. Процесс обжимки очень увлекательный и прикольный. Сначала зажимаем скрепку, укладываем ее правильно в кримпер и поджимаем губы кримпера, чтобы скрепка не выскочила. Потом заправляем подготовленный провод и смыкаем губы кримпера до конца. Повторно дожимать или обжимать ничего не нужно. С первого раза получается все классно. Вторую скрепку обжимаем аналогичным образом. Все получается качественно и классно. И согласно полярности заряжаем провода в пластиковый коннектор. А теперь лего из 3 элементов надо собрать воедино. Для этого используем ловкость, ибо сразу объединить и корпус, и вентилятор, и защитную сетку ну не так уж и просто. Кто это делал, тот меня поймет. Проверяем подключение вентилятора. По-моему, все на высшем уровне получилось. Четко. Тестовый запуск. Снова подключаем тестер, включаем пилот и зажимаем кнопку PS-ON на землю. Блок завертелся, закрутился. Ура! Все работает. И вентилятор засветился яркими красками китайской подвальной индустрии. Что сказать, Тесле такого и не снилось. Со спокойной душой все собираем воедино, ибо нас ждет тест под нагрузкой и, конечно же, с замером пульсации на этом блоке. Как же без этого? Хотя стоп, для полноценного теста еще рано. У нас болтаются необрезанные провода. Ну просто обрезать под лицо не получится, ибо мешает сам корпус коннектора Молекса и будут сильно выступать концы.
и они могут коротнуть на корпус системного блока. И вот как я поступаю в таких случаях. Вариант первый. Обжать на тех проводах SATA разъем. Или второй вариант. Разобрать молекс разъем и под заподлицо откусить концы. Идем по второму пути, наиболее простому. Вот такой штуковиной я распиновываю молекс разъем. По одному проводу извлекаем. Откусываем конец провода и снова возвращаем в молекс, в фишку, на свое место. И так последовательно делаем с остальными проводами. Ничего сложного. Все просто как раз, два, три. Этот наборчик меня спасает не первый раз. Кто часто имеет дело с блоками питания, рекомендую к покупке. Ибо недорого и функционально. Но качество вы сами знаете, самое что ни на есть, самое китайское. Со спокойной душой подключаем к блоку питания нагрузку. И запускаем блок. Отлично, блок стартанул, все напряжения поднялись. Ну что, предварительно могу заявить, все в норме. Проведем замеры напряжения по линиям. Тестер в режим вольтметр. Проверяем. Минус щупа кидаем на корпус. Плюс на дежурку. Здесь все в норме. 5,2 вольта. По шине 12 вольт. Напряжение около 12,7 вольта. 5-вольтовая шина нам выдает 5,1 вольта. 3,3 линия около 3,45. Минус 12 вольт. У нас порядка 12,5 вольта. И завершающая линия минус 5 вольт. Здесь 5,5 вольта. Сигнал PowerGood 3,6 вольта. Что сказать? Все огонь. Переходим к пикантному тесту. Проверим пульсации. Пульсации дежурки при выключенном блоке питания составляют около 40 милливольт, что очень неплохо. При активации блока питания пульсации, понятно, что выросли и полезли уже до 55 милливольт. Замечательно. По линии 12 вольт пульсации составляют около 80 милливольт, что очень неплохо. 5-вольтовая шина, пульсации достигают до 50 милливольт, что тоже круто, я считаю. По 3,3 линии видим максимальные пульсации, также аналогичны 5-вольтовой линии 50 милливольт. Линия минус 12 вольт, замечу, всего лишь 90 милливольт. И в заключении линии 5 вольт, которая не используется современными материнскими платами, жалкие 30 милливольт всего лишь. Блок показал замечательный уровень пульсации. Во! Это первый блок с самыми маленькими пульсациями, которые я видел. Сказать, что я удивлен, ровным счетом не сказать ничего. На этом ремонт считаю завершенным. Результаты теста перед вами. Стоит ли связываться с этой фирмой, думайте сами. В знак благодарности жду от вас комментарий, подписку, а также лайк. Это помогает росту канала. Не поленитесь, пишите, спрашивайте, вам всегда кто-нибудь да ответит. Кто стучится в двери, того однажды, но впустят в дом. На этом у меня все. Всем спасибо за просмотр. Желаю всем крепкого здоровья. Вы были на канале Домовой. Оставайтесь с нами, будет интересно. Всем пока!